Добрый день, дорогие друзья! Декабрь. Его предпраздничные краски зимою дарят нам тепло. Трудно не согласиться с автором этих строк. Действительно, декабрь – это месяц не только предпраздничной суеты, но и время погружения в атмосферу какого-то волшебства, детского ожидания чуда. Ну, а делают эту атмосферу еще более теплой и уютной не только встречи с друзьями и близкими, но и встречи с хорошей книгой. Прекрасной гимнастикой для сердечной мышцы назвал актер и режиссер Алексей Агранович прозу современного российского писателя Бориса Мирзы. В сборник «Прозаика» «Девушка из разноцветных яблок» входят повести и небольшие новеллы о жизни, любви, яркие, пронзительные, порой неумолимые и беспощадные. Они заставляют читателя плакать, смеяться, сопереживать. Вся ее жизнь – это борьба с тем, чтобы не взорваться, чтобы копящаяся боль не разорвала ее. Нет, она не лопнет от жира, как говорят одноклассники, а просто взорвется внутри боль и маленькими свинцовыми шариками разнесет ее на куски. И этого никто не заметит. Ни мама, ни отец, ни друзья. Мама скажет: что ты комплексуешь, ты у меня самая красивая, но мысли ее будут далеко. С отцом говорить бесполезно, он сам выглядит так, будто у него что-то внутри жахнуло, и он не может теперь собрать кусочки самого себя. А друзья? Их просто нет. Кто тебе, дурочка, сказал, что ты толстая? Бери 2 стула и подсаживайся к нам. Что делать жирному человеку, которого не слышат даже самые близкие? Добро пожаловать в мир героев Бориса Мирзы, погрузившись в который вам не захочется его покидать, настолько он жизненный и впечатляющий. Выбор между порядочностью, долгом и нежеланием положить свою собственную жизнь на алтарь, пожалуй, один из самых сложных для совестливого человека. Новый роман современной российской писательницы, лауреата Международной литературной премии имени Гончарова Татьяны Булатовой «Стрекоза ты моя бестолковая» рассказывает о жизни, что сильнее любви. «Ненормальное, неожиданно для самого себя», выкрикнул он, не зная, как справиться с этим тупым упорством. Чувствуя, как накатывает на него слепая ярость, Костя засунул руки в карманы, чтобы, не дай бог, не расплющить надоевшую стрекозу, измотавшую его душу ненавистным кружением. Дурак, ей-богу, дурак, проклинал он себя за собственную слепоту и наивность. А ведь говорил Михалыч: не женись, Костян. Знал, значит, черт бывалый, о чем говорил. Да вот толку-то, дело сделано, куда теперь? Это все равно, что мать старую богадельню, сил нет смотреть, хватит пожила. Так и эту совесть не позволяет бросить, потому что слово дал, да и любовь какая-никакая. «Да какая уж здесь любовь», — возразил себе Костя. «Жалость одна и ничего больше. Вроде как доверилась, отдалась, а ничего хорошего из этого не вышло. Одно мучение и ей, и мне». История семейных отношений героев романа Кости и Машеньки трогает до слез. Герои моей книги такие же, как мы с вами, обыкновенные люди, вынужденные сохранять свою жизнь, спасать свою жизнь. Но что делать, если спасение твоей собственной жизни может обернуться гибелью самого близкого человека? Ответ внутри книги. Татьяна Булатова. Майка Омера, израильского писателя, пишущего на английском языке, по праву считают одним из самых блестящих авторов детективного жанра. Всемирную известность ему принесла серия книг о профайлере Зои Бентли, криминальном психологе из ФБР. Роман писателя «Заживо в темноте» – это продолжение бестселлера «Внутри убийцы». Но роман читается как абсолютно самостоятельное произведение. Николь приходит в себя и понимает, что находится в полной темноте в небольшом замкнутом пространстве. Ее локти и колени упираются в шершавые доски. Почти нечем дышать. Все звуки раздаются глухо, словно под землей. Под землей?
Она похоронена заживо. Николь начинает кричать и биться в своем гробу. От ужаса перехватывает горло. Она ничего не соображает, кроме одного. Выхода отсюда у нее нет. И не замечает, что к доскам над ней прикреплена маленькая инфракрасная видеокамера. Идет прямая интернет-трансляция. Ох уж этот Омер! Умеет завлечь так, что невозможно оторваться от книжки ни на минуту. Поклонники жанра психологического триллера будут в восторге. На сегодня все. Я с вами прощаюсь с пожеланием отлично провести новогодние праздники, в том числе и в атмосфере ничего не делания, уютно устроившись в кресле с хорошей книгой в руках. А пока до встречи в Центральной городской библиотеке.